Всем привет! Ехал проверять ловушки. И вот обнаружил такое гнездо. Скорее всего, что ястреб. Мама и папа вон кричат. Просто ради интереса залез. Никогда не видел, какие они есть. Вот такие уже птенцы. 3 штуки. Жарко им. Попробуем поближе снять. Вот такие красавцы. Ой, клюв. Вот такие вот свирепые птицы.